Наука. Апноэ во сне фактически остановка дыхания, то есть прекращение легочной вентиляции более чем на 10 секунд. Сегодня апноэ считается недугом, и медики полагают, что оно требует лечения. У апноэ бывает несколько форм. Различают обструктивное и центральное апноэ во сне, а также смешанные виды. Обструктивное апноэ вызывается провисанием верхних дыхательных путей. Каждый раз при остановке дыхания уменьшается содержание кислорода в крови и, как следствие, пробуждение. Таким образом, сон становится неглубоким. Что может привести к возникновению апноэ? Уже упоминавшееся провисание или постоянный отек верхних дыхательных путей, который возникает чаще всего в результате плохо залеченного воспаления. Кроме этого, к факторам, приводящим к апноэ, относятся ожирение, гипертония и диабет. Вариант остается один – на ночь надевать маску. Апноэ может привести, если этот синдром не лечить, и к инсульту. Но есть и менее серьезные, но все равно имеющие для здоровья значение последствия – мигрень и хронический недосып. Апноэ бывает даже у маленьких детей. Я видела, что дочка начала похрапывать во сне, и что утром она была уставшая, не выспавшаяся. Я тут же поняла, что у нее что-то не в порядке со сном, и мы сразу же пошли к врачу. Мне пришлось пропускать школу, я была очень уставшая. Сегодня медики предлагают маленьким пациентам с обструктивным апноэ удалять аденоиды.